Дули-Бич, Эль-Нидо, Палаван. До чего же дивное, поистине райское место. Я не знаю, здесь очень чисто, нет людей, вода теплющая. Огромный длинный пляж, спот для серферов, пенистое море. О, что еще для счастья надо? Горы вокруг, небо голубое. Это все мое родное. Чистейший пляж, просто чистейший песок, ни одной мусоринки нету. И какие-то изредка встречающиеся кибитки из бамбука и пальмовых листьев. Это Филиппины. Райское место. Подписывайтесь на канал, ребята.